Мания преследования и теория заговора. Все эти беседы с загадочными информаторами, весь этот вояж по спортивным базам, где готовятся российские атлеты, в лучших шпионских традициях. Скрытая камера съемка из-под куста, но не зря, говорит автор фильма. Вот же скандал. В Сочи якобы удается найти самого Виктора Чогина, бывшего наставника сборной по спортивной ходьбе, которому Международная федерация пожизненно запретила заниматься тренерской работой. А он работает. Доказательство, правда, какое-то, мягко говоря, темное. Но если ты следишь за человеком, если ты э, снимаешь скрытой камерой, ну доведи до конца этот микроавтобус, посмотри, как он заходил в этот микроавтобус, выходил, покажи реальную, допустим, картину этого человека с нормальным лицом, а не какой-то непонятный фотомонтаж. Вопрос о судьбе тренера Чогина автор напрямую задает министру спорта России. Слышит, казалось бы, прямо и понятно. Нет у нас больше такого. Но затем перед зрителями снова крутят картинку с непонятно кем на пассажирском сиденье и убеждают, все лгут. Обвинение, что характерно, появляется ровно за неделю до того, как должен звучать ответ. Быть или не быть российским атлетом на Олимпиаде в Рио. Если вам не получается политическими методами, то можно зайти через спорт. Цель у них простая. Сделать все, чтобы вот изолировать Россию в области спорта. Да не допустить выступления наших спортсменов на Олимпийских играх. Главный по спорту, по версии создателей фильма, плотно замешан во всем. Еще порция сомнительных подтверждений на основе матча прошлого года. Краснодар-Ростов. Вот некая переписка, где кто-то, скрытый за инициалами ВЛ, якобы дает команду убрать положительные результаты допинг-пробы одного из футболистов, кого именно не уточняется. Зато кто этот самый ВЛ автор, не сомневается. Виталий Леончевич Мутко, русский спортминистр. Старая четвертая по счету немецкая песня о российской зависимости. Главный обличитель тот же, бывший глава московской антидопинговой лаборатории. Григорий Родченков переехал на ПМЖ в Америку и там вдруг разговорился. Он, по его словам, придумал знаменитый коктейль виски-допинг, мешал запрещенные препараты с алкоголем и давал пить чуть не каждому второму российскому атлету. Еще беглый Родченко вроде как завел досье на советника главы Минспорта Наталью Желанову, а та, якобы, вела подковерные переговоры на международном спортивном уровне, чтобы скрыть допинг-пробы наших спортсменов, взятые на прошлой Олимпиаде. Цена вопроса 500 тысяч долларов за попавшегося атлета. Сведение личных счетов, то, что делает Родченко сейчас, это неправильно. Потому что именно Родченков был признан комиссией ВАДА по итогам расследования. Лицом, которое покрывало пробы и более того, распространяло допинг. Новая серия появилась в рекордные строки почти одновременно с известием о двухлетней дисквалификации теннисистки Марии Шараповой. Совпадения в российском Минспорта так не думают. И предполагают, на футбольном Евро, который стартует во Франции через два дня, наших игроков чаще других будут звать в особые медкабинеты. Виталий Толкин.